Здравствуйте! Это 12-й урок обучающего видео по программе 1С Камин. Мы с вами начислили заработную плату в предыдущих уроках, сделали кадровые изменения, удержание НДФЛ. Соответственно, подошла к логическому завершению начисления зарплаты. Это ее выплата. Заработная плата выплачивается авансами. Да? Почему? Потому что заработная плата должна быть выплачена 2 раза в месяц, согласно Трудового кодекса. Поэтому вначале мы делаем выплату аванса. Выплата аванса, к примеру, 15 июня у нас идет аванс за июнь, ведомость первая. Так, и теперь следующее мы отмечаем, чтобы выплатить сумму, значит, заданную сумму, к примеру, по 1000 рублей. Теперь мы заполняем, на каких сотрудников. Тут можно заполнить либо на одного сотрудника, либо на всех списком. Как вы это помните, мы с вами это делали. Округлять до скольки, до рубля, к примеру. И ставим, если мы уже выплатили человеку, ставим галочку. Если вы еще не выплатили, то сохраняйте документ, поставите здесь, зайдете галочку, когда, соответственно, человеку выплатите. Также здесь ставится галочки, если человек находится в отпуске или у него нет начисления в этом периоде. После этого мы нажимаем «Провести» и «Печать». Печать можно здесь формировать расходно-кассовый ордер или ведомость. Посмотрим, как выглядит наша платежная ведомость. И можно то же самое сделать расходно-кассовым ордером. Программа сразу спросит номер расходника, какой у вас идет по вашей программе 1С предприятия. Она поставила нужный нам расходничек и его заполнила. Также она сама уже прописала, что это аванс за июнь. В общем-то, очень удобно. После этого нажимаем «Ок». Аванс выплачен. На этом до свидания.